рассказывали в Харькове, где Во главе, во главе всего мира должны стоять англосаксы. Нет, у меня интернета нет. Я вас почему-то не слышу. Здравствуйте. Откуда? Откуда сами? Я из Запорожья. А, я с Херсонской области, Скаланчика. А що по українськи не розмовляєте? Бо я з русскими розмовляю. Шукаю я руссь. А. Слава Україні! Українським. Іранім. Ланцет там слава. Фабам слава. Фабам слава. Фабам слава. Яким Фабам? Злануським фабам слава. Яким фабам? Фаби такі бомби. Фабим. Як... А то розказували в Харкові в'їба. Якщо б Харкові в'їбала ФАП, там блін, рознесло б нахуй, блін. Чо б мать як розноси. Пробиває... Тобто, підтримуєте... <поцентричність> тобто ви підтримуєте політику Путін... Путіна? А, ах ти кого? Ахметова? Ще раз. Ти кого? Політику? Ахметова підтримуєш? Іли Коломойського? Что еще Украину сделал? Я же задав вопрос, дайте ответ Ну Я в России с 92 -го года И чего? У меня дети, внуки здесь, И что я? Твой Зелецкого в жопу целовать? Или Порошенко, или Турчинова, а? Скажи Кого я должен целовать? Или Ахметова, или Коломойского целовать в жопу, а? Как вы целу... целуете, а? Тобто ви цілуєте? Тобто так. ви за те, що знищували Україну, українців вбивали, так? Цілими містами? Я правильно? А нащо почав війну в 2014 році? А хто почав війну? Ти! Ти! Ти з ск... ко! Ти! А а ти не кикай! Що ти може мною так говориш? Чому це є? Ти, на... Я зайшов в Крим, а, я окупував Крим. Крим, я анексував частину територій. На Майдані люди і були, що ти вбив їх. При чому тут це? До чого тут Майдан? Питання до того. Щоб скрили, у Львові прийшли з оружием на Майдан убивати людей. а? Що правда в глаза? Ну скажи правда. Правда в глазах коле? Яка правда? Яка правда? Що росіяни, убивають, що росіяни вбивають українців? Прийшли в Київ туди. Я питаю, я питаю хто, хто Крим анексував, хто Крим окупував. А, за Крим забуть. Я питаю, забудь хто окупував Крим. Хто прийшов з війною в Україну? Хорошо. З Майдані началось. Люди сказали, не нахуй надо в Криму. Я на рядом Майдане, с Крымом. А в Майдане так казалось? В... Меня пью. <ріст> Я тобі бажаю, бажаю виздоравлювати. Давай, пішов. Здравствуйте. О чем общаетесь? Как у вас в Украине, дело? Нормально? Война идет? Я в курсе. И как вы считаете, кто начал войну? Кто виноват? Зеленский. В чем? Актер еб... А это запрещено быть актером? Для у всех, кто актер, начинается война. Так его поставили же. Кто поставил куда и когда? США поставил. А когда война началась? Война еще началась в 2014 году. А при чем тут Зеленский тогда? Ладно, про Зеленского оставим на потом. Ой, как удобно. Россия когда зашла на вашу территорию? В Крыму в феврале месяца. 14 районе... года. Нет, тогда... Войны не было. А что было? Когда одно государство да. с оружием пересекает э, границу, это как называется? А тогда скажи, а США тогда? Причем здесь США, да. сейчас про Крым. И слился. Да, здрасте. Здравствуйте. О а чем общаетесь? Вот я, чуть-чуть никак не пойму, Русский язык является международным или нет? Кто сказал? У вас интернет буксует, там, мне кажется. Да, я говорю, русский язык является международным я или говорю, нет? Кто так сказал? Так, я не... Нет, я просто у вас спрашиваю, вы как считаете? Я никак не считаю. Я никто. То есть вы не считаете русский язык я международным не языком? Нет. А вот, например, вы если приедете в Казахстан, вы на каком языке будете там разговаривать? На казахском? Если я буду знать английский, я могу разговаривать на английском. А вы все казахи знают английский? Я не знаю, что знают казахи. Скажите, а если вы поедете ну, в, в Францию, вы на каком языке там будете разговаривать? Я буду разговаривать на русском, если, конечно, меня поймут. Так никто не поймет, вот в чем дело. А вы там будете на украинском разговаривать? Я Или на французском? На английском. Вы знаете французский? На английском. А французы все французы знают английский? В подавляющем большинстве, Вы точно это знаете? Ну, да. Потому что в Европе люди... Пример... Вы примерно это знаете? Нет, я уверен. В Европе дети в школе... Хра... Язык. Хорошо, в Прибалтику вы приедете. Вы на каком языке будете говорить? Средство. Балтики в принципе нет, есть в страны Балтии, я слышал. Если... Но суть не а, в, этом, в том, что точно так же английский. А точно, то есть все прибалты знают английский? <сёк> да, все прибалты. Я вообще чат рулетки здесь вот тоже связывал с Литвой и с этой, и там практически все говорят на русском. Мне никто не стал, ни на эстонском. Со мной никто не со мной никто Если не стал говорить ни на эстонском, ни на литовском, это ни на н... то вот то, что я не знаю так. английского, это не означает того, что я не знаю какого-либо другого языка. то Ну, то есть вы, вы считаете, вы считаете значит, то, что вы считаете, говорю, что, что, -то что, -то в... что в... во главе, во главе всего мира и должны стоять англосаксы, должен быть английский язык, так что ли? А почему? Вы... А почему? А почему? А почему? Потому что а почему? Получилось, что для чего? Что для чего? Как? А от чего это получилось? Еще раз объясню. Потому что большинство стран Европы изучают английский язык в школах. Дети его изучают, как второй язык. А почему английский-то именно? Вот мне интересно. Потому что это камень, это, это, это должно там... Это европейский язык. Сделай что-то с интернетом. Уважаем здоровья. Мы, бойцы 5-й окремой важкой механизованной бригады, выполняем свои боевые задания на Запорожском направлении. Звертаемся до команды Кит Лекс с проханием про допомогу в сборе коштів на авто и комплект зимней резины до него. Сумма сбору 300 тысяч гривень. Мы имеем потребность в этом авто для підвозу ВК та особого склада на позиции в связи с увеличением погодных условий. Очень просим отучиться до этого сбора. Слава Украине! Героям слава! Здравствуйте. Стрим ведете? О а чем общаетесь? Да не о чем. Что-то все матерятся, ругаются. Стрим ведете? Это... Я общаюсь на тему войны в Украине. Угу. Mm -hmm. Ну, что там, как, как там война в Украине? Э -э, пытаюсь выяснить, кто виноват. А кто виноват? Вот хочу это у вас спросить. А я понять не имею, кто виноват. Вы не интересовались почему? этим вопросом абсолютно? Вы из России? Ну, я, я считаю, что Украина виновата. А почему? Потому что надо было подписывать договора-то а мирные какие? Вся, всякие там тут, тут ту, те, которые Стамбульские соглашения, там еще что-то. А с кем надо было подписывать Стамбульские соглашения? А а с а с Владимиром Владимировича. А на основании чего бы их надо было подписывать? Да, на основании того, что надо было подписывать, и все, и, и заканчивать непонятная непонятную тогда, войну. А кто зачем ее было тогда начинать? Затем, что кто-то что-то плохо себя ведет, мне кажется, нет? Каким образом? Ну, ну, как бы пытается в НАТО вступить, там еще а что-то. Запрещено вступать в НАТО? А, да нет, не запрещено, но okay. как бы все, все обещали, что НАТО не расширится на восток, а оно почему-то еще и Украину пытается в НАТО вступить. Ну, так и а что. Это, Это где-то запрещено какими-то нормами. Ну, как, как, как бы, когда ты обещаешь, что ты не расширяешься на восток, а потом еще и НАТО. А когда ты, мы пытаешься? начали расширяться на восток? Э, в 90-е годы, когда на, наши начали э, в общем, когда наши начали отводить войск, выводили войска из ГДР, там было соглашение, что на, НАТО не будет расширяться на восток. В итоге в НАТО уже и Вся да, Прибалтика, вот это... еще еще и пытается Хорошо. туда, туда а же почему вступить Украина, Вы напали не на НАТО, а в Украину? А потому что Украина пытается вступить на в НАТО. Мы пытаться... Начали пытаться вступить в НАТО. Когда была подана заявка на вступление в НАТО? Слушай, я вот, вот, вот именно в технических подробностях вот, я не. Я, я тебе поясню, чтобы ты больше никому этого бреда не говорил. Да, Украина давай, поясни-ка. В эту... году. Если я не ошибаюсь, в сентябре месяце подала официальную заявку на вступление в НАТО. То есть после mm -hmm. того, как вы э, после напали, того, напали ты... полномасштабно на Украину. Mm -hmm. Ну, вот, да, вот это как бы так, то да. Так почему вы тогда напали? что почему? Что, почему? Напали? Ну, так надо было. Не ну, кому, переживай. Еще раз, кому так надо было и зачем? Mm -hmm. Кому так надо было и зачем? Mm -hmm. Ну, так надо было и ну, так ты, надо было ты просто. Же Ты же имеешь какое-то свое собственное мнение или нет? Я имею свое собственное мнение, да, поэтому я человек. говорю, что Украина пыталась вступить в НАТО, она делала все, она не соблюдала Минские соглашения о непрекращении огня Донбасской республики. Донбасской республики Смотри, так что... э, то есть Украина не, не выполняла Минские, но почему-то да? санкции наложили на Российскую Федерацию, не на Украину. Как же так uh, получается? Кто наложил? Ну, Европейский Союз возьмем даже. И за, не, да, это, за невыполнение. Не, не, написано, а за невыполнение да, Минских соглашений, когда спрашивала. Ангела Меркель сказала, что мы и эти написано, э, заключали, а потому что она заключала Минские соглашения. И если если лицо, ты не в курсе. Ты хотя бы их раз один открывал. Да, я их открывал и, и что? читал. И что и там там... написано? Но Ангела Меркель сказала, мы соглашаем. Мы... Ты, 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 не... ты можешь меня не перебивать? Но ты же бред говоришь, как это можно слушать? Что значит, что значит бред Но говоришь? Ты, ты стр... Меркель, стример, которому не надо говорить, чтобы кто-то что-то сказал. Ангела Меркель, Ангела Меркель была со стороны Германии, я так Но понял. Ты сейчас ты... можешь открыть Минские соглашения? Нет, у меня интернета нет. Серьезно? А как ты в чат-рулетку вышел? А у меня только вход в чат-рулетку. У меня остальное все заблокировано. Это Россия. Очень интересно. То как да. ты, не читая Минских соглашений, решил, что там участвовала еще и Ангела Меркель? А, а кто подписывал этот документ? Представитель от ОБСЕ, представитель от России, Зурабов и представитель от Украины. А кто представитель от Украины? Я не помню, что с этим вот, Да, сейчас... вот, вот ты, ты, получается, что-то что знаешь, как обычно что-то не знаешь. Я забыл фамилию, чего ты кипишу? Угу. Ты же вообще говоришь, что там Меркель участвовала? Участвовали несколько стран. А мы, когда участвуют несколько стран, там не Зурабов. Я думаю, что вместо Зурабова можешь поставить равно Путин. Место Германии равно Меркель. Место Украины равно Порошенко. Там не было Германии, я тебе еще раз помню. А, не было Германии. То есть ее, ее там не было. Ну, можешь вычеркнуть. Не было Германии. Так я тебе поясняю: ее не было. Были... А, а, не, это не было, было, не было. И Франк, да, было... никого был не было. Трехсторонняя контактная группа, контакты, ну, но это там, но есть люди, которые могут не участвовать в этом соглашении, но как они участвуют обсуждении Как такое обс... может быть? А как такое может Если быть? Если группа трехсторонняя. А, а? Вот смотри, был второй президент и, Украины. И. Послушай меня. Был посол Хайди и. Тальявини от ЭБСЕ, так. Был да. пре второй президент Украины Кучма. И посол Кучма? Российской Федерации в Украине э, Зурабов. Вот тебе трехсторонняя контактная группа. Дальше еще. Продолжай. Все. Вот те минские соглашения, где там было... А, минские соглашения. А ты, ты в курсе, что, допустим, если я буду... Э, есть некоторое количество стран, которые участвовали в этом соглашении. Например, не участвовали. Германия. Ну, не участвовали. А, не участвовали. Ну, тут нет, не участвовали. Но если Он бы тот... они участвовали, там были бы их не подписи, а так как их там нет, значит они не участвуют. То есть в войне Украине не участвуют, например, США. Не участвуют не участвуют. То есть оружие, которое поставляет США, оружие это поставляет. Оружие а оружие поставляет, поставляет и... но они не участвуют ну, в конфликте. Непосредственного участия они в боевых столкновениях не принимают. А оружие это не не оружие то, не да? Не поставляют. Э... Еще раз тебе а, а это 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 немного другое, но совсем не то. В чем здесь поставка оружия и непосредственное участие? Ну, Б... давай вот я сейчас, я ну, я, давай. я просто я я просто не боевая. Ты... Друзі, сьогодні кожен із нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важливою. тільки разом, ми сила. давай Почему вы так и напали, если мы не вступали и не планируем вступати в НАТО? Скажем так, так и надо было. Ну, кому так надо было? нужным какая, нужным какая людям, какая а вот а, а кому надо было, они тебе расскажут. Ну, то я у тебя я, я я меня. же я я же не участвую не участвую в этих я мнение. не я не участвую в этих соглашениях, поэтому я я я не участвую в этих соглашениях, поэтому меня там нету в тех в тех бумажках, которые нападали. То есть ты, ты живешь ты в говоришь, и тебе что, абсолютно пофиг политику ведет твое государство правильно тебя понимаю? ты говоришь что минске соглашениях не было германии например не например было германии, я тебе это не показал. было германии но там было Ангел, ангела И Меркель, которая не было которая не была. то есть ангела меркель не было ну, покажи мне ее подпись там а зачем она нужна подпись если она участвовала в соглашениях она не, не на могла, всех запомни не на всех документов группа трехсторонняя группа, группа со стороны например Украины была, например, Германия, но она не может подписываться, потому что она не участник этого Правильно, конфликта. Она не участник, зачем? Ты она не этом... участник этого конфликта. Ты То есть Германии говорить? получается, не было, да, получается? Ну, ты, если ты говоришь, что ее не было, значит, ее не было. Я, я тебе подтверждаю. Я, я тебя спрашиваю, ее не было. Она я тебе не говорю, она была. Этом я сказала. говорю, что она была. И она сказала: ну, давай мы заключили эти давай Минские соглашения. Эти Минские но соглашения. Ты так, а, зачем ты себя так? Видишь? Она тебе честно сказала, что они заключили эти минские соглашения, чтобы ты, чтобы они э, завозили да, в оружие, давай, в, оружие давай, в Украину, чтобы твои долбы бегали. Э, твои там бегали, если что. А давай, мои там тоже бегали. Давай, Ладно, давай пусть Давай с тобой так. Если ты говоришь, что мы не выполняли минские соглашения, почему тогда санкции накладают на Федерацию? Какие на санкции? А, санкции... Санкции США и Европы, да, потому что они в принципе... А на кого они должны накладывать? То, что ты будешь обстреливать Донбасс, они наложат на Украину санкции? Санкция называется «За невыполнение минских соглашений». Вопрос. Твои союзники, которые увидели, что, например, ты обстреливаешь Донбасс, за... Не выполняя Минские соглашения, они наложат на тебя санкции? Какие союзники? У нас в 2014 году были союзники. А у тебя нет союзников? Я спрашиваю тебя, у нас в 2014 году были союзники? А какая разница? Они были в 2016 году, они были в 2017 году. А кто тебя вооружал? Кто меня вооружал? Э -э например, США, например, Германия, например, Франция, например, Греция. А, например... а санкции кто накладает? А я никто, кто, не знаю, кто санкции ну, на, ты накладывает. Не думаешь, логически. У тебя же мозг есть, или у тебя там пусто? О, нет, ты мне скажи, я, я просто слушаю твой ответ. У тебя там, скорее всего, пусто, поэтому ты не можешь... У меня вообще, блядь, вообще ну, пустая голова. Ну, у меня вот, вот не... короче, глаза ну, в этот, все, в никуда идут. Вопросов идти. нет. Вопросов. Да, потому что ты можешь а, сливаться. У тебя там пусто, но я Хватит. Да, я Да, у меня пусто. Ну. Ты, ты же пытаешься к этому подвести. Так, я это открыто заявляю, я не подвожу. Ну, подводи. Я открыто тебе заявляю, что ты. А, там... Да мне. Что ты заявляешь мне? Вообще по барабану. А если, ты, если ты, противоречишь тому, что у тебя что-то там есть. Что что я противоречу? Мне. Вот Сам вот чему же... я противоречу? Тому, что у тебя там что-то есть, в голове. Ты можешь скрыть мою черепную коровку ну, и чай, по посмотреть. сейчас не об этом. Я тебе спрашиваю. Ты что, боишься, что ли? На основании чего вы напали на Украину? Это главный вопрос. На основании, на основании того, того, что... До сих пор не дал ответ. Ты пошел гулять в Минские соглашения. Ну, в том, что, Минюшку, в том числе и нарушение 15. Минских соглашений. В том числе. Я тебе еще раз объясняю. Минские соглашения выполнялись. Все пункты... То, то есть то есть и какой из пункт, пушек... Какой пункт соглашения мы не выполнили? Ну, то есть и Еще из... Раз, какой под, пункт соглашения мы ты не выполнили? Ты можешь мне... Ты начинаешь меня перебивать. Я говорю, то есть и из э, пушек по Донбассу это... это так, так пункт? и так на, на, написано, какой что пункт, пункт, пункт и Минский соглашение. Какой пункт мы не выполнили? Вы о прекращении огня в Донбасской области. Когда были, давай так, когда были подписаны Минские и какой пункт мы не выполнили? Я так понимаю подозреваю, что в 2015-2016 16 году были Донба... Нет, Минские, Минские соглашения, соглашения а, были... А, а, а вы по Донбассу примерно постоянно. Еще раз. Э, когда постоянно. Были подписаны Минские соглашения. В пятнадцатом или шестнадцатом году я не могу тебе объяснять. Ну давай я... конкретно. Ты что, хочешь меня подловить, что ли? Я ну, что, у тебя сейчас том, что Я этом... тебе в Яндексе мы должен сидеть, что ли, постоянно. Подожди. Ты говоришь о том, что мы их не выполняли, но ты не знаешь, ну, вы их не выполняли. Году... Но ты не знаешь, в каком году они были подписаны. Это раз. Ты не знаешь, какой пункт мы не выполняли. А, о прекращении огня. Вы не выполняли пункт. Так, потому что вы их не выполнили. А какой мы пункт не выполнили? Абсолютно то есть Донбасс, не, вы то есть Донбасс абсолютно абсолютно обстреливал Киев. Вы абсолютно не выполнили никакого пункта. Какое, какого пункта вот не выполнили? Все, которые там есть, вы ни один не выполнили. То есть Донбасс обстреливал Киев. Еще раз тебе объясняю. Вы, Российская Федерация, не выполняя Минские соглашения, продолжай, Минские соглашения вы не выполняя, получаете на сегодняшний день до сих пор санкции. В том числе за полномасштабное вторжение 22 года. Вопрос у меня один. Ты стрим ведешь? Я тебе на этот вопрос ответил с самого начала. Ты стример? Я тебе на этот вопрос ответил с самого начала. Я, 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 я не, я не слышал ответа. Я... Что в том месте, где у тебя должен быть мозг, у тебя там пустота. Понимаешь? Да, у меня там нога. Что? У тебе. Нога. А! А я думав, шава. Ну, мож, може, нога, но мазгов у тебе не є. За кораблем йдеш, находять. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.